Антоненко, Сорока, Мещеряков, Абадос, Некрасов, Слободенюк, Сила. Так, все слышали, кого я назвала, что делала потом, не Оголосить сколько за Так, оголосить. Так, 17 отрывали

Перше, не з незміну до рішення Допутацької міської ради, що затвердження персонального складу постійної комісії депутатської міської ради цього злипені, а саме вивести зі складу постійної комісії з питань діяльності ефірі закону зі правоприємності соціального силу коротку діагнозу. Это не законность, но буря. Это социальная душа, не Кто за данное решение? Взять за основу, прошу, голосовать. Кто за? Это стоит 100%. И зафинансирование... <говор> зафинансирование... <говор> зафинансирование... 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 Зафинансирование. Зафинансирование... Зафинансирование. Thank <laughs> you. Депутатський енергетичний баз. Я попрошував депутатський енергетичний банк. Тут в різному, у нас різне. Нас задав депутат Мирослав Іванович запитання, коли у нас почнеться побудова нашої котельні і коли вона закінчиться. Вопрос. У нас разве заключені вже самі договори ринки. Вы, Категор, вы уже обладатели сетей, арендаторы. Нам график реализации проекта. У, у нас переход сетей пошел уже так. окончательно. И, как прием передачи Обстежение мы сделали. Обстежение с приемом передачи. Все, что можно, все, что можно, давайте. Все, давайте ритмы. Все, что можно было сробыть, там грубо говоря, не имея определенных документов, мы уже сделали. Обстежение сработало, всё, там при работы, видеоблана уже оборудовано, и так далее, и тому подобное. Теперь нужно опять же такое же волевое решение, грубо говоря, вот по выделению земли, и мы сразу же можем приступать к проектированию, я подчёркиваю, сбору технических условий. Мы этого ничего не можем сделать, не имея договора аренды а земли, участка. — А что, земля не выделена? — Нет. нет. — Нет. Проект? — Ну, земля выделена, но нет. Так том уже и так Мы ничего не можем делать. Ну и что мы будем тогда в начале отопительного сезона рассказать? А вот заключайте договор, мы сразу мы можем Все эти находятся уже а у них. Что мы получаем транзитеры да? Они будут покупать там, добавлять свои интересы. Они не имеют. Они основные поставщики должны быть такого да, имеют право поставлять его. Получается, мы ребята. Что мы родили транзитера? Да, нет. Сейчас вы слышите, пожалуйста, срочник, который, ну, когда срок номеру по земле, когда мы можем вынести вопрос аренды, опять же, планировали хотели бы, да, чтобы был вынесен на нее очередную сессию для принятия решения, чтобы мы могли полноценно приступить к реализации. Я думаю, что не будет, не я понимаю. когда у нас сессию церковь украинская, когда мы разбирались в расчёте территории планирования, какой-то там подъездные пути. послушайте, Да. То есть я думаю, что никто вам не будет мешать. Ну, если про то, что не будет, то есть. дело в том, что город вам, я не знаю. Вот кое-какие тут и являются пищи. Вот да, конечно. Если мы зачнем что-то делать, скажите срок, человек совершенно прав. Вы можете делать победительную работу приезжать, без территории. Почему это до сих пор? Нормально, мы не имеем.